Государственная исполнительная служба призвана выбивать деньги у должников в пользу государства или частного взыскателя. Но как на самом деле работает эта служба в Украине? В первую очередь это знают должники. Если есть связи, легко можно уйти от ответственности. Кроме того, исполнительная служба работает и в другую сторону. Если взыскатель хочет, чтобы его деньги поскорее изъяли у должника, также обязан заплатить взятку подтверждение этих слов большое количество уголовных дел в разных городах Украины. Иногда исполнители безосновательно закрывают глаза на долги в сотни тысяч гривен, как, например, в Харьковской области. В другом случае на Волыне исполнители придумали еще один способ заработать. Занизили цену конфиската и за бесценок его продали. Это только те случаи злоупотребления служебным положением, которые стали достоянием общественности. Ведь у исполнительной службы есть множество вариантов, как заработать. Доказать вину чиновника практически нереально. Но журналисты СМ раскроют одну из этих схем. Во Львове благодаря подделке документов исполнителями системный должник ушел от ответственности. Новенький Land Rover. Машина арестована. Исполнительной службой должна находиться на штрафплощадке. Но вместо этого на ней спокойно разъезжает должник. Как? Да очень просто. Мужчина пошел в исполнительную службу другого района и купил справку, подтверждающую, что его автомобиль не в аресте. Все, кому он должен денег, в шоке. И таких людей немало. «По рішенню суду на мою користь, мало бути сплачено заборгованість, яка виникла в результаті невиконання зобов'язань переді мною громадянина на прізвище контракт в рамках виконання про стягнення заборгованості. Выконавец наклав штраф, э, перепрошую, арешт на все майно. По закону, после суда имущество должны забрать исполнители и реализовать его через аукцион Министерства юстиции СЕТА. Но в нашем случае автомобиль так и не нашли. Хотя в это время на нем ни от кого не прячась ездит жена должника. Я був дуже здивований, рівно як і інші стягувачі, з тої причини, що машина, яка була заарештована в рамках такого виконавчого провадження, на яку було накладено заборону відчуження, опинившись в сусідній Рівненській області, і за кермом цієї машини була дружина боржника. Щоб авто не отобрали, роботникам ГАІ показали вот справку. Автомобіль марки Land Rover в базу розшуку внесено помилково. Також, такий документ в лапках. був наданий за дуже короткий термін, буквально за один день. Конечно, вы можете подумать, что документ подделан, но как бы не так. Посмотрите, здесь печать и подпись начальника исполнительной службы Франковского района Львова. Хотя дело рассматривали исполнители другого района Лычаковского. И вот наружу всплывает целая схема. Человек задолжал деньги и не отдает. Суд выносит решение продать все, что у него есть, чтобы расплатиться с кредиторами. Тогда за дело берутся исполнители, которые обязаны отыскать должника и забрать его имущество. Чтобы не отдавать долг, мужчина находит решение. Он идет в исполнительную службу, но уже другого района и покупает справку о том, что машина ошибочно в розыске. Дело сделано. Автомобиль остается у владельцев он его с легкостью может продать или подарить. А если его остановят работники ГАИ, чудо-справка порешает все вопросы. Сначала мы пытались разыскать должника Андрея Кондрата. Он бывший депутат городского совета Львова, член постоянной комиссии коммунального имущества и собственности. Кроме того, частный предприниматель и директор Терра Захид во Львове. В интернете о нем много информации, в основном компрометирующей. Оказывается, Андрея Кондрата внесли в черный список предпринимателей за систематические долги. Мошенник пытается получить кредит или брать в долг крупные суммы денег, якобы на производство. Полученные деньги растрачивает, долги не возвращает. Конечно, говорить на камеру сам господин Кондрат отказался и даже по телефону сразу запутался в ответе. E, чи можете ви нам розповісти, як ви отримали цю довідку? Майно не було в арешті. Франківський виконавчі. E, ну але справа перебувала у Личаківському відділі. То чому франківський видавав таку довідку? Я не знаю. Це питання до франківської В франковській виконавчій службі де видалі ліпову справку, від а татвета уходять. Що вас цікавить конкретно так тоді ви зараз його отримують? И там будет сочетание написано. Я думаю, это не требует. Мы же настаиваем. И ответ на информационный запрос нам пишут буквально на коленях. На виконанні у ВДВС не перебували и не перебувають виконавчі провадження, де боржником виступали Конрад УМ та Конрад АП. Естественно, не состоит, ведь дело ведут исполнители другого района. Но как тогда выдали липовую справку и почему имущество признали не арестованным, объяснений тоже нет. Ведь предыдущего руководителя уже уволили. А все документы пропали. Побраны, не думают, вот так незадача в том, что арестованный лендровер вернули должнику, виновата уборщица. Есть еще вариант. Документ подделали. Нет, это шутбана, шутова, а я но на документе четко видим печать и подпись исполнителя, поэтому свои вопросы переадресовываем начальнику Главного управления юстиции во Львовской области. И акценты сразу меняются. Выдача к такого характеру, очевидно, е перевищенням службових повноважень осіб, які б не мали її видавати. Чиновника уже уволили. Минулого тижня він был звільнений. Звільнений після долгих переховувань на лікарняну Но просто уволить не значит наказать. И в органы прокуратуры для порушения криминальной справи за фактом. Сегодня по этому делу все деньги отданы взыскателям. Но господин Кондрат снова набрал кредитов. И ситуация с автомобилем может легко повториться. То, что есть новые задолженности, подтверждает и начальник исполнительной службы Лычаковского района. раз автомобиль в розшуку, но есть но обвинять своих коллег из другого района он не спешит. Каждый видел мои свои документы, и он их разглядывает. Но я не могу давать оценку другим отделам или подразделам служб. Судя по всему, схема, благодаря которой систематически должник за условные единицы может договориться с исполнителями и спокойно уйти от ответственности, отработана тут годами. Но избирательным госисполнителям этого оказывается мало, ведь взятки берут и от взыскать. То есть, если хочешь быстрее вернуть свой долг, плати исполнителю, так сказать, за ускоренную работу. Поэтому же исполнительному производству был другой участник. Но уже со стороны взыскателя. Женщина убеждает, процесс затягивался, деньги возвращать должник не хотел. Де да і сполнітелі очень торопились. багато позовів було вспомагательних для того, щоб ті гроші нам не, не, не повертати. Один процес, другий процес, третій процес. І от воно в загальному почалось такі от довго довго в часі воно тривало та справа. І поки жінка не взяла все в свої руки, діло не двинулось з мертвої точки. Потім конічному щоті ми активізували свої рухи, ну як і, і, і листами, там і з і, і судовос. Якщо була якась якийсь момент, то юристи нам пропонували, як це законним законним шляхом іменно з юридичної сторони, як нам зробити чи спонукати суддю, щоб швидше, чи спонукати виконавчу службу. Но наші істочники убіждають, прогрес в ділі активізували именно взятки. Спрашиваем прямо. А че не доводилось вам безпосередньо там, не знаю, людям, не. Вы... Ну, шо, за платить, выполнять этим же студиям? <свеч> Нет. Ну что, за свой борг еще маем Нет. Ну, чтобы пришвидшилась справа. Нет, у нас не было таких моментов. Не. Все карты на стол. Признаемся, что слышали записи, на которых прямо говорилось о взятке. Что? Я указано, что это я говорила? Ну, тебя можно отдать Я не хочу, и я могу с полной ответственностью сказать, что никаких денег у меня нет. С тем же вопросом обращаемся к другому фигуранту коррупционного деяния, Игорю Шурготу, начальника Лычаковского отделения исполнителей службы, который, предположительно, эти деньги взял. Тот удивлен. Чи правда кому, кому за э, вам не такого нет сомнений что теперь об этом будут умалчивать обе стороны ведь и принять и дать взятку уголовное преступление Ой, не хочет не хочу вот такие справы доказать чью то вину теперь невозможно но красноречивым остается тот факт что дело которое более двух лет не шло После вмешательства женщины разрешилось за два месяца. И это только один случай из множества. Остальные такие остаются в коридорах исполнительных служб.